Помните, совсем недавно мы показывали лестницу с очень сложным рельефом. Посмотрите, что получилось. Так, касаясь нашей сложной лестницы, посмотрите. Взяли очень мелкий бисерный песок, вот, и все неровности на этой лестнице ушли. Плоскости все, видите, как богато выглядит. Очень хорошо переливаются. Ступеньки. Так что для того, чтобы такие поверхности скрыть все недостатки, этот материал очень хорошо подходит. Пользуйтесь.